съел как-то головку чеснока и заметил: многие женщины от меня стали шарахаться. Сколько, оказывается, нечисти вокруг. Ученые установили, что если оттянуть яйца до колен, то в первую очередь порвутся голосовые связки. Вегетарианец — это старинное индейское слово, означающее «хреновый охотник». Заложила нос. Теперь не знаю, какие носки чистые. Чтобы ничем не заболеть, мой друг принимал витамин С, а надо было пользоваться презервативами.